Двуглавый. Привет, улыбнулся двуглавый дракон, внезапно появившийся из-под озерной глади. Одна его голова имела мое лицо и улыбку, а вторая смотрела почти так же, но она была из глубины веков, откуда-то из самой темной его подсознания, твоего подсознания. И эта вторая заставила тебя мгновенно отпрыгнуть и автоматически начать искать, где же у тебя меч. В твоем сознании начало проясняться, эта голова разрубила тебя когда-то надвое. Хорошо, что нашлась тогда живая вода, что половинки твоего тела срослись, и ты опять смог жить. Но этот шрам, проходящий через все твое тело, вдруг нещадно заныл, опуская на твои глаза почти непроницаемые очки боли. Ты уже практически ничего не различал, помня только место, которое занимал дракон, когда рванул ему навстречу, залихватски размахивая мечом. Раз, два, три, разрубленный вдоль всего тела дракон лежит поверженный у твоих ног. «Я победитель! Я победил его!» — проносятся мысли в твоей голове. Очки боли становятся все менее плотными, так что можно уже разглядеть то, что находится снаружи тебя. И ты с неким прискорбием вдруг замечаешь, что у дракона нет моей головы. Ты в недоумении оглядываешься, где же она? Я же точно видел, что это была она. Но перед тобой лежало две половинки туловища дракона, и каждая с головой, в которой ты опознал своего давнего врага. Радуйся, ты победил своего врага. Вдруг услышал ты мой голос, который доносился из-за поворота дороги. Вслед за поворотом и за голосом из-за поворота появилась и я. Двуглавый.